вас попала божественная энергия, и вы хотите сжаться, уйти в себя, но вы не можете этого сделать, и поэтому вы идете в раскрытие. Свет настолько сильный, что заполняет все ваше тело, и с каждым днем становится все ярче и шире, что начинает выходить за пределы вашего физического тела и развиваться энергией безусловной любви. И вы принимаете все изобилие Вселенной в себя. Вы осознаете, что вы божественная искра и становитесь единым целым с этой Вселенной.